Артем Бутаков. Николай Упцов. Стихотворение «Мальчик Лёва». Громко плакал мальчик Лёва, потому что нету клёва. Что с тобою, спаси дома, напугавшись пуще грома. Он ответил без улыбки: не клюю сегодня улыбки. Николай Рубцов, «Хлеб». Положив в каток усы печень, положил на роскошь миндаль. Хлеб не взял, ведь это же мучение волочиться с ним в такую даль. Все же бабка сунула краюху, все на свете зная наперед. Так сказала: слушайте старуху, хлеб родимый сам себе несет. Сергей Есенин, «Весенний вечер». Тихо струится река серебристая, в царстве вечернем зеленой весны. Солнце садится за горы лесистые, рог золотой выплывает у луны. Запад подернулся ленту розовой, пахарь вернулся в избушку с полей. И за дорогою в чаще березовой песню любви затянул соловей. Ласково слушает песни глубокие, запада розовой ленты заря. С нежностью смотрит на звезды далекие и улыбается небу земля. Федор Иванович Чучу. Зима недаром злится. Зима недаром злится. Пошла ее пора. Весна в окно стучится и гонит со двора. И все засуетилось, все нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж поняли трезвон. Зима еще хлопочет, на весну ворчит, да и в глаза хохочет, и пуще вишни. Взбесилась ведьма злая, и снегу захватя, пустила, убегая, прекрасное дитя. Весне горя мало, умылась в снегу, и лишь когда и стала на перекору врагу. Федор Иванович Тючин. «Весенние воды». Читает Кидяева Елизавета, школа номер 4, города Сергиева Посада. Еще в полях белеет снег, а воды уж весной шумят. Бегут, и будет сонный брег. Бегут, и блещут, и гласят. Они гласят во все концы: весна идет, весна идет. Мы молодой весны гонцы, она нас выслала вперед. Весна идет, весна идет. И тихих, теплых майских дней румяный, светлый хоровод толпится весело за ней. Федор Иванович Чучу. Зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонится двора. И все застучилось, все нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит. Да ей в глазах хохочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая и снегу захватя, пустила в убегая прекрасное дитя. Весне горе мало, умылась в снегу, лишь румянь стал наперекор врагу. Весенняя гроза, люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как были связи, и играя, грохочет в небе голубом. Вот дымят ласкаты молодые, вот дождик пузно пыль летит, повисли первые дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток пароворный,
И в лесу не мокнет птичий гам, и гам лесной, и шум на горы. Все весело, все вторит весело громам. Иван Бунин после половодья читает Хмельницкая Наталья. Школа номер 4, 2 В класс, город Сергиев Посад. Прошли дожди, апрель теплеет, всю ночь туман, а поутру весенний воздух точно блеет, мягко дымкую синеет, в далеких просеках в бору, и тихо дремлет бор зеленый, и в серебре лесных озер еще страннее его колонны, еще свежее сосен кроны и нежных лиственниц узор. Пошел козел за лыками, пошла коза за орехами. Приходит козел, козы нет. Погоди же ты, коза, я нашлю на тебя волка. Волк не идет козу гнать, коза не идет из леса. Погоди же ты, волк, я нашлю на тебя людей. Люди не идут волка бить. И волк не идет козу гнать, коза не идет из леса. Погодите вы, люди, я нашлю на вас татар. Татари не идут людей сечь, люди не идут волка бить. Волк не идет козу гнать, коза не идет из леса. Погоди же ты, татари, я нашлю на вас огонь. Огонь не идет татар жечь, татар не идут людей сечь, люди не идут волка бить, волк не идет козу гнать, коза не идет из леса. Погоди же ты, огонь, я нашлю на тебя воду. Вода не идет огонь лить, огонь не идет татар жечь, татари не идут людей сечь, люди не идут волка бить. Волк не идет козу гнать, коза не идет из леса. Погоди же ты, вода, я нашлю на тебя быков. Пошли быки воду пить, пошла вода огонь тушить. Пошли огонь татар сжечь, пошли татары людей сечь, пошли люди волка бить, пошел волк козу гнать. Пришла коза из леса, ме-ме-ме, бе-бе-бе.